Здравствуйте, дорогие друзья! Давайте немножко поговорим о мозге, о его строении, этапах включения. Потому что знание освобождает от иллюзии ожиданий и помогает правильно смотреть на процессы. У ребенка от рождения огромный потенциал, и он гораздо больше, чем у взрослого. Но этот потенциал должен быть еще активирован через внешнюю стимуляцию. Но пока эта система не функциональна. Она как бы только наметана, как арматура при строительстве здания. Надо бы еще эту арматуру залить бетоном. Нейроны или отростки и синапсы детского мозга должны быть покрыты миелиновой оболочкой, чтобы сигналы не рассеивались. И ученые однозначно утверждают, миелином будут покрываться те отростки, по которым будут активнее пробегать нервные импульсы. И сначала они бегут хаотично, подчас не достигая места назначения. Нервный импульс бежит по отросткам от одной нервной клетки к другой. И так в нашей голове появляются воспринимаемые нами образы, чувства и даже мысли. Благодаря этим импульсам мы способны двигаться, а наш организм просто жить. Но сами по себе нервные клетки абсолютно беспомощны, если их не спрятать в специальный миелиновый кожух. Вначале наш небоскреб, электрическая система мозга, имеет сложную и неправильную форму. Где-то уже есть помещение, а где-то еще пустоты. Согласно одной из теории Маклина, наш мозг можно условно разделить на 3 составляющие или 3 слоя, 3 этажа. 3 этапа возникновения, которые связывают с эволюцией. Первый блок – это рептильный или ретикулярный мозг, один из самых древних. Он отвечает за базовые функции выживания, условные и безусловные рефлексы, стремление к удовлетворению основных потребностей, как-то еда, размножение, самосохранение, защита и прочее. Рептильный мозг всегда стоит на страже и оберегает нас, когда нам нужны наши рефлексы. Бей, беги, замри. Мы практически не можем его контролировать. Он включается первым в раннем детстве. И считается, что ребенок до 3 лет не может выжить без помощи взрослого. В этот ранний период закладываются мощные программы выживания или наоборот, программа нежелания жить. Второй слой мозга – средний мозг, лимбический или эмоциональный, он же мозг млекопитающих. Контролировать его мы также практически не можем, в то время как он нас очень даже. Его задача – ограждение нас от опасности и удовлетворение базовых требований только уже на эмоциональном уровне. И он стремится к получению сиюминутного удовольствия и не особенно любит, чтобы мы напрягались, если это только не угрожает нам. С помощью эмоций ребенок добивается в первую очередь удовлетворения своих базовых потребностей, потому что это вопрос его выживания. Он активно развивается с года до 7 и является ведущим в этом возрасте. Он создает базу для развития интеллекта. Это операционный блок или «я могу», кора больших полушарий. И, наконец-то, мы добрались до третьего мозга, неокортекс, так называемый, или новая кора. Он составляет внушительную долю коры головного мозга, отвечает за мышление, речь, сенсорное восприятие, интеллектуальное развитие. Это более интеллектуальный уровень. Этот мозг думает не только о текущем моменте, но и о будущем. Благодаря ему мы строим планы и мечтаем. Контролировать неокортекс мы можем, только это не всегда нам помогает. К примеру, основные проявления недостаточности структур этого блока мозга
у детей видны в нарушениях регуляторных процессов, инициирование деятельности, программирование, самоконтроль. При недостаточности отмечается склонность к упрощению заданной программы, инертность, стереотипность мыслительных процессов, недостаточная гибкость поведения, неспособность быстро переключаться с одного действия на другое, неспособность к волевым усилиям, откладывание исполнения собственных реакций, неспособность слушать и ждать, импульсивность, неспособность самостоятельно планомерно работать по заданию, не может дать задание другим и проконтролировать его выполнение, не замечает свои ошибки. И созревание структур произойдет только к 20-25 годам, если все пазлы совпадут и условия будут благоприятными. Итак, из этого следует, что мозг человека и все его тела и функции включаются поэтапно. Еще говорят о постепенном включении эфирного, астрального, ментальных тел, соответственно. Причем последние исследования ученых говорят о том, что сознание и долговременная память вообще находятся вне мозга. Мозг только исполняет команды. Следовательно, изначально мозг ребенка включен только примерно на 30%. Ему предстоит еще расти и развиваться, нарабатывать новые связи, включать все более сложные надстройки, отделы, функции. От рептильного мозга, отвечающего за выживание, до высших нервных центров, высших отделов, до неокортекса. При старении все сворачивается в обратном порядке. Поэтому мы нередко встречаем ворчливых стариков, которые превращаются в детей. Все наше детство, первая часть жизни, связана с сильными эмоциями. И в основном это так называемые нижнеастральные эмоции. Борьба за выживание и потребность в безопасности. Вот с чем сталкивается ребенок. И тут важно понимать, что если он чего-то не делает, значит, он просто еще этого не может. Он еще не способен анализировать и предугадывать последствия своих действий. Высшие функции еще не активны. И неумение контролировать и правильно, экологично выражать свои эмоции не позволяет стать эмоционально зрелым взрослым. И выход тут только один – начать разбираться, осознавать и нарабатывать новые недостающие навыки. Потому что никто не может поделиться тем, чего у него нет. Эмоционально незрелый взрослый не способен помочь ребенку. Он не может дать больше того, что имеет сам. Но хорошая новость в том, что мы можем дорастить себя сами, восполним свои нехватки в любви и безопасности и пригласить себя прожить заново качественно свою жизнь. И как ни странно, в этом могут помочь нам наши собственные дети, на которых пока у нас не хватало ни сил, ни времени, ни знаний, ни понимания. Они как бы подсвечивают нам тренировочные ситуации. И если меня что-то злит, пугает, раздражает, обижает при общении с моим ребенком, то это хороший знак, хорошая ситуация, чтобы начать видеть правильно, истинно в этом моменте. Конечно же, все начиналось гораздо раньше, может даже не в этой жизни, но все исцеляемо прямо здесь и сейчас. И, кстати, благодаря таким тренировочным ситуациям, которые возникают у нас в быту, высвобождается и ресурс,
потому что, осознавая, мы, хотя бы перестаем гнобить себя. И теперь с каждой отработкой травмирующей ситуации мы чувствуем себя все лучше и лучше, потому что перестаем блуждать в прошлом, постоянно сожалея о том, что было и чего не произошло. И становится очевидным, что никто не виноват, ни наши родители, ни наши дети. И тогда мы расслабляемся в принятии. Наша жизнь теперь для нас становится просто игровой площадкой, просто возможностью совершенствоваться. А теперь давайте немножечко с этим соприкоснемся более глубинно через исцеляющую трансформацию. Примите удобное положение. Позаботьтесь, чтобы вам было комфортно, уютно. Сделайте глубокий вдох, выдох, задержка до комфортного состояния. Обратите внимание на свои эмоции. Сейчас они отзываются у вас. Они всколыхнулись внутри. Все ваши обиды, травмы, неосознанные и сознаваемые. Все эмоции, злость, ненависть, отчаяние, унижение, амбиции, целое море эмоций, целое бескрайнее бурлящее море, бушующий океан, красно-коричневая жижа. Мы постоянно с этим сталкиваемся. Нас постоянно почуют этим, окунают туда и убеждают, что есть только это, что ничего другого нет. Боль, обиды, недомолвки, непонятки. Ощутите, как эта жижа бурлит внутри вас, в вашем животе, ногах, половых органах. И это вулкан, готовый взорваться в неподходящий момент. Иногда это происходит, и все разлетается в щепки. А после накрывает бессилие. И мы опять собираем себя по кусочкам, зализываем раны, и звеним, как оголенные провода. Буря эмоций разносит вдребезги нашу жизнь. И мы снова, как феникс, выползаем из пепла. Но чем не вечная жизнь? Только такая ли нам нужна? А теперь представьте, что в этой бурой жиже, где-то там, в бескрайнем океане, барахтается младенец. Он захлебывается и уже почти не способен кричать и плакать.
и не способен себе помочь. Отыщите его в этих бурых, грязных, мощных волнах. Сделайте для него убежище, безопасное место. Например, поместите в лодочку и натяните парус. Научите управлять этим маленьким суденышком. Помогите ему обуздать этот океан. Покажите, как управлять парусом. Сделайте стихию своим союзником. Пусть она наполняет паруса. Что ты чувствуешь к этому одинокому малышу, этому маленькому страннику в бурном море? Найди для него и скажи ему все добрые, поддерживающие слова. Что мог бы сказать, как утешить, как поддержать, как направить, как помочь повзрослеть и осознаться. Мой милый, славный малыш, ты такой храбрый, ты такой жизнестойкий, ты такой чувствительный и ранимый. Я восхищаюсь тобой. Такое маленькое тельце, так мало понимания, закрытый почти на 70% мозг и такая воля к жизни. У тебя ничего нет. Ты так зависим, ты так раним, и ты так доверяешь жизни. Потому что ты и есть жизнь. Ты сама жизнь. А жизнь нельзя убить. Жизнь, она просто есть. Любая. Несчастная, ободранная, несмышленная, но она есть. Это так. Я просто есть. Я есть в моменте. И только этот момент важен. И только он настоящий. Я есть. И все это варево в океане – это только среда. Это начальные условия. Это просто то, что создает пар, чтобы подняться над. Океан бурлит, кипит, выделяет массу энергии. И все для того, чтобы возвысить, приподнять нас. Посмотрите на этот бурлящий поток по-другому. Как ресурс. Это как дрова для костра, чтобы дым поднимался все выше и выше. Теперь позвольте этой энергии, осознанной вами и очищенной, усиленной и трансформированной,
подняться вдоль вашего позвоночника в ваше сердце, чтобы открыть его. Потому что в сердце, в центральном сердце, живет безусловная любовь. И все то, что было до этого, это только привязанность, это только потребность, это только крик о любви и принятии. Духовное сердце обладает разумом и мудростью. И только отсюда начинается поток безусловной любви. Почувствуйте его. Наполните свое сердце этой любовью. И когда вы почувствуете в своем сердце наполненность, сострадание ко всему живому, когда ваше сердце достаточно наполнится любовью, запустите из своего сердца горизонтальную волну тепла и принятия. Оповестите, что вы уже здесь. Вы достигли источника любви и сострадания. Вы прошли все препятствия. И теперь знаете, что такое безусловная любовь. И все те, кто находится ниже этого уровня, они еще спят и очень сильно нуждаются. Вы это уже прошли, преодолели. Ваше сердце способно любить и сострадать. Оно мудрое. Мудрая, безусловная любовь. Теперь это ваша станция. И сюда вы приведете своего ребенка, всех своих детей и всех, кто вам дорог. Другая игра вам больше не нужна. Теперь она неинтересна и однообразна. Раньше сюда вас не пропускали ваши эмоции, ваши страхи. До этого уровня препятствия казались непреодолимыми, и вам приходилось каждый раз начинать все сначала. Но играть на нижней площадке скучно и однообразно. Это тупик и конечная история. И она вам больше не нужна. Она вас больше не устраивает. Нет всему, что было до этого. Нет всем заключенным до этого контракта. Это был не я. Это была не я. Это была еще не я. Принимал решения и заключал контракты мой нижний уровень. Не до я. А сейчас я очнулась. Я просыпаюсь, купаясь в любви своего сердечного центра. И из своего мудрого центра любви я выражаю, я посылаю благодарность вверх, до самого моего истока,
Я благодарю и соединяюсь с ним. И я посылаю еще один импульс благодарности вниз, до самого начала разделенности, раздробленности и неосознанности. Благодарю и забираю, соединяю все мои потерянные частички в своем центре, в самом сердце. Треугольник бессмертия, вечный двигатель, неугасаемый огонь любви. Три ипостаси соединяются в моем сердце. Творец, игрок и принимающий. Связь восстановлена. Я здесь. Я есть. Я процесс. Я принимаю и благодарю. Сделайте глубокий вдох, выдох. Ощутите себя в своем теле и возвращайтесь в свою комнату. Благодарю за внимание, счастья и процветания всем.